Всем здравия! Сегодня пасмурная погода и весь день барабанит дождь по крыше. Очередное поэтическое произведение «Барабан стучит по крыше». Барабан стучит по крыше, льется дождик проливной, в теремочке отдыхаю, пережду пролив большой. Для земли родной, красивой, дождик нужен иногда, чтоб водиться и напитаться, и пополнится сполна. Для людей дождь замедление, чтоб селенок подкопить. Это лишь природы мнение, его нужно полюбить. В дождик много изучайте и растите выше, выше, все загадки разгадайте. Барабан стучит по крыше. Ура! Желаю всем блага и осознанности. До свидания.